Сейчас происходит то, что все заболевают каким-то вирусом гриппа. Даже в Соединенных Штатах Америки. Я заболел месяц назад, вроде все вылечился, горло не болит, чувствую себя прекрасно. Но остаточный кашель остался. Постоянно кашляю. Не знаю, как это лечить. Сейчас поехал в русскую аптеку. Купил, называется Пертусин. Стоит недорого, всего лишь $7. Буду лечиться. Написано, что в составе сиропа экстракт травы чабреца, бромид калия, вспомогательные компоненты, сироп, глицерин, этиловый спирт. Применять по 1 столовой ложке взрослым 3 раза в день после еды. Вот так вот буду пить, лечиться, ребята. 1 столовая ложка водой после еды.